Всем привет, с вами Димак 951. Сегодня я вам расскажу о каминах и как его сделать. Давайте начнем. Камин у нас состоит 2 на 3, нет, даже 4 на 3 блока. Так, давайте его посмотрим принцип работы. Он вот такой выключен. Так, смотрите, когда мы нажимаем поршень, срабатывает система, а в датчиках лежит зажигалки. И когда мы включаем, сюда вылетает огонь. Вот так вот. На адский камень вылетает огонь. Когда мы его выключаем, срабатывает поршни, адский камень заезжает, тухнет и выезжает таким чистым. Давайте покажу, как его делать. Для постройки нам понадобится площадка 1, 2, 3. 3 на 4. Так, для этого нам понадобится любой блок, только не шерсть, раздатчик, огонь, 2 зажигалки, красный факел, 2 редстоуна, 2 липких поршня, 2 адских камня и 1 рычаг. Давайте я вам покажу, как его сделать. Делаем вот так, 1, 2, 3, 4, вот так. Так, затем копаем яму 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ставим вот там поршни, адский камень. И на адский камень ставим раздатчики. Так, потом ставим вот здесь блок. С этой стороны ставим рычаг. Соединяем это все редстоуном. И ставим вот здесь факел. Поршни выезжают, все, система готова. Осталось только зарядить зажигалками. Вот смотрите. Все работает. Камин этот очень полезен, можно в нем спаливать вещи ненужные. Ну и можно еще декорировать его железными прутьями. Можно вот так вот сделать. Или стеклом, например, там искусственный камин. Вот. Нет, здесь неплохо. Стеклом вообще... Ой, плоховато. Лучше самое то прутьями. Ладно. Димак со своим камином заканчивает. Надеюсь, мое видео было вам понравилось. Не забывайте ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал. Надеюсь, мое видео было вам полезно. Всем спасибо за просмотр, всем пока.